Всем привет еще раз. Это у нас уже другой день. Я вышла на прогулку в наш Бор. Посмотреть на чудо природы. Какие у нас красивые деревья. У нас на улице минус 20. Я укуталась очень хорошо. В таком пуховичке. В варежках. Чтобы было тепло. Ну, так как холодно, морозец, но ветра нет. Очень хорошо. Мы зашли в наш сосновый бор подышать свежим воздухом. И из-за того, что тут такой свежий воздух, у меня начинается в носу, я не знаю, как правильно сказать, сопли, что ли, или что-то такое, прям как будто заложенность, хочется высмаркиваться и высмаркиваться. Но это вот настолько очищается организм. Посмотрю, что у нас в бору есть. Если будут белочки, вам покажу. Но я с собой ничего не взяла, потому что я пошла просто прогуляться. Вот. Беру вас с собой. Буду включаться по мере, как не замерзнут руки. Если руки мои замерзнут, извините, но придется выключаться и одевать варежки, потому что очень холодно. Смотрите вперед. Вот у нас какая красота. Вот я иду. Да. Сосенки. В снегу все. Прям такая зимняя сказка у нас. Тишина. Ветра нет. Вообще ветра нет. Завтра вроде тоже обещают минус 20. По прогнозу смотрела. Не знаю, посмотрим. Прогнозу тоже верить-то не знаешь как. Да. Вот. Да. Ходят люди, гуляют тоже. Пока стояла с вами, разговаривала, мужчина такой: вы нас снимаете? Давай ручкой махать. Хотел в кадр попасть, но, к сожалению, я не его снимала, а разговаривала с вами, смотрела на нас красивые виды. Смотрите, какая красота. Что тут сказать? Прям как сказка. Сейчас я очень добрый и с ребятами дружу. Никого не заморожу, никого не застужу. Голуби у нас тут кушают. Ой. Ух, полетели. Я вроде шла спокойненько, так, чтобы их не напугать. А они все равно взяли и улетели. Вон они сидят. Уселись на сосенку нашу. Красивые. Замерзли. Тоже им холодно. Ой, беленький там прилетел. Красота. О! Синичка была. Ой, не синичка. С желтой грудкой. Сидят. Клюют. И вкусненько им пшена им набросали. Только зачем-то посреди дорожки им набросали. Тут люди вот сейчас ходят. Вот сейчас там тоже вот люди идут. И разгонят голубей. Не дадут им покушать. Народу много, конечно, гуляет. Посмотрите, несмотря на то, что рабочий день, время к обеду, а люди все гуляют. С собаками гуляют. Сейчас мы с вами прогуляемся
Туда прямо пойдем. Вон туда. Сходим прямо. Выйдем к Белому морю нашему. Сейчас не буду ничего рассказывать. Просто вот посмотрите на нашу красоту. На зимнюю сказку такую. Зимний лесок. Вокруг тишина. Прям так идешь, дышишь воздухом и релаксируешь. Тут уже сосенки стоят. Эти сосенки, вот эти вот это, они уже, им уже много-много лет. Почему? Потому что я еще, когда была маленькая, я когда училась в школе я училась, да, с 1 класса. Я помню, мы ходили на урок физкультуры именно вот сюда, на это красивейшее место. Смотрите, какая сосна. И эти сосны были. Так уже сколько лет прошло, слава богу. И вот такая вот красота у нас. А вот за этой горкой уже наше Белое море. Сейчас я вам покажу. Ну, поглядите. Прям картину можно рисовать снежную. Да чё красиво. А вот эта сосна, вот, ой, да, она уже, ну, ей уже действительно много-много лет. На ней уже нету веточек, такие уже торчат. Вот. Сегодня вот прям вот как есть, так и показывают. Как иду, так и иду. Ну, поглядите. Да чё красиво. Даже прямо вот оставлю. Прям чувствуется, что приближается Новый год. Вот мы уже поднимаемся, смотрите как. Вот. Уже вот так вот поднялась я. Просто красота. Как раз в школе задали, ну, в школе проходит между классами конкурс рисунков зимних. И вот идет зимний пейзаж или что-то такое. Нужно вот как раз очень хорошо. Ну что, смотрим наше морюшко. Смотрите, бережок уже замерз, а вон там дальше нет. Там не замерзло. Хотя Белое море зимой оно замерзает. Но что-то вот почему-то последнее время из года в год еще пока нет. Ну, посмотрим, что будет в феврале. Сейчас я вам приближу, чтобы вы видели. Вот видите оно. Берег уже замерз, а дальше нет. Ну, красота. Ну, согласитесь же, красота. Прям красота. Скандинавская ходьба у нас там впереди. Уже не один год жители нашего города практикуют этот вид спорта. Или как он правильно называется. Смотрите, а вот эта сосна. Я не знаю, она, наверное, со дня основания нашего города вот тут вот
прям как есть, так и есть. Вот там дальше тоже вот торчат. Это все были сосны. Все уже, они уже от старости. У нас тут раньше было 2 сосны наши легендарные. Не помню, по-моему, вот туда, в той стороне. Они такие красивые, красивые были. Но когда был у нас тут шторм, сильный ветер, и они у нас обвалились. Здесь с этих горок катаются зимой на, как они правильно, тюбинги, ледянки, санки, снегокаты. И прямо вот туда в море катятся. Деткам очень хорошо, весело. Мы раньше тоже катались с таких больших горок, как бы нравилось нам. Но сейчас с возрастом я уже побаиваюсь так ходить кататься. Я уже поменьше горочку себе ищу и катаюсь с этой горочки, которая поменьше. Потому что с высоких горочек мне уже страшненько. Видите? Красота. Я вот люблю вот так вот ходить гулять в нашем бару, когда вот такая погода. Морозец, нету ветра. На деревьях, на елках, на соснах запорошен снежок. Это просто действительно красота. Глаз радуется, настроение поднимается. Прям суперское настроение становится. Чувствуется праздничное настроение Нового года. В предвкушении этого праздника, в ожидании этого праздника. Ну, по самому берегу я не пойду, потому что я все-таки пришла прогуляться по бору, и поэтому буду все-таки гулять в лесу. Вот такие вот у нас красоты. Вот. Смотрите, сейчас я вам подойду поближе, покажу. Тоже сосна была. Вот она. У меня нос заложен. Вы посмотрите, она уже какая. Видите? Вот она какая. Уже все без веток. Чисто голый ствол стоит. Вот можно пофантазировать, да, кому что кажется, что изображено. Вот. Тоже уже старая сосна. Много-много лет ей уже. Ну что, я уже выхожу к выходу, друзья. И не знаю, увидите вы или не увидите. Ну, по-моему, там сидит дятел. Сейчас я вам приближу. Видите? Дятла. Оп, фокус пропал. Вот он. Видите, стучит. Ой, потеряла. Вот он. Смотрите, стучит. Слышите? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Сейчас попробую поближе подойти. Если я его, конечно, не испугаю, то ведь он работает. Видите, как стучит? Попробую подойти поближе. Иду потихонечку.
работает. Ой, улетел. Все. Очень близко подошла, потому что все уселся туда, на дерево. Ой, как красиво, ребята, вообще. Он полетел. Ну ладно. Зато смотрите, что можно встретить в нашем бару. Красоту. Стучал. Он все-то что-то тут всю кору съел. Голодный, наверное. Кору ест. Дерево. Так. Ну что. Сосновый бор острова Ягра. Особо охраняемая природная территория. Действительно, очень красивая наша природная территория. Ну, я пошла за ребенком. Буду выходить уже. Не вот туда выходить буду. Подойду к школе, встречу ее. Уже снимать не буду, потому что у меня уже руки замерзли. И рот замерз, подбородок, хотя я в шарфике укутанная, но все равно, когда долго-долго гуляешь, ну как долго я, вот час погуляла, то есть для минус 20 час прогулки, этого, мне кажется, вообще достаточно. Прям разговаривать неохота, вот видишь такую красоту и прям просто хочется молча любоваться ей. Все. Ужас. О, прям любуешься и любуешься видами.